поджал? Коты поджал. Шаверма. Убил. Я ставлю стандарт, слышь? Окно, пидор. Бля, ВП с окна не падает даже. Хуесос. 9. 9 будет. В начале там у себя в доме. Мидл пожал тип. А, тип с автом играет, я понял. Завали ебалос. Ой, рассмешивай. Взятку нашел, хорош. Перемычка. Слева, А. слева. Слева? Ну да, перемычка. Он забегал, я слышал. Да нет, так что он играет. Нормально. Что это за хуйня? Ты видишь, Слепой. блядь? Да не, Ты не, видишь? с китами точно. Сейчас момент был, отвечаю. Сейчас Бушидон и Тушон его забанят завтра нахуй. А кто это? Нейм. Да это пиздобол. Что, блядь? Подожди, реально, я там шифтом был, он меня А смотрел Шапа слева. уже полторашку закинул, видели? А что, его забанили? Да, за 4 дали. Серьезно? Да.